В самом начале украинского летнего наступления, опасаясь атак сразу с нескольких направлений, россияне разрушили плотину Каховской ГЭС. Тем самым они на долгое время обезопасили весь свой левый фланг и сосредоточились на обороне вдоль линии Суровикина. Хлынувшая вода затопила украинские позиции ниже по течению, которые те смогли отвоевать на островах в преддверии наступления. В итоге украинцы были вынуждены отступить на правый берег. Впрочем, когда вода сошла, украинские войска не только отвоевали их назад, но и захватили новые, уже непосредственно на левом берегу Днепра, в особенности в районе Антоновского моста. Но кто знает, как бы было, если бы плотина не была уничтожена, и атака на левый берег проходила параллельно с мощным ударом в направлении Токмака. Выше же по течению, непосредственно в Каховском водохранилище, территория стала непригодной для боевых действий ввиду мягкого и влажного грунта, а также заболоченной местности. Но как обстоят дела сейчас, после того, как вся вода сошла, а землю просушило жаркое летнее солнце? Смогут ли теперь украинские войска провести там наступательную операцию, обойдя тем самым российскую линию обороны? Прежде чем ответить на этот вопрос, давайте с вами озвучим, где базово ведутся боевые действия. Во-первых, суша. Тут все понятно. Именно на земле сосредоточены основные силы сторон. Это касается как и количества войск, так и техники. И именно на земле разворачиваются основные сражения. Во-вторых, на воде. Всю войну мы с вами наблюдаем битву на море, от захвата и освобождения острова Змеиный до украинских атак надводными дронами по российскому флоту. Также немалую роль тут играют малые катера с отрядами спецназа, которые проводят диверсии и захватывают плацдармы на левом берегу Днепра. А недавно таким образом были отвоеваны газовые платформы в Черном море, что расширило зону украинского контроля. Ну и в-третьих, война в воздухе. Тут Россия имеет подавляющее превосходство ввиду огромного количества современных самолетов и вертолетов, а также дальнобойных ракет. Впрочем, превосходная работа украинского ПВО не позволила россиянам в полной мере воспользоваться этим преимуществом, а российские летчики боятся приближаться к линии фронта, в то время как украинские пилоты провели ряд операций с заходом в глубокий российский тыл, как это было с атакой на нефтебазу в Белгороде или ряду рейсов в осажденный Мариуполь. Но вот где сложно, а быть может и невозможно вести боевые действия, так это в болотах. Там не пройдет наземная техника, ибо она либо утонет, либо увязнет. Там не проплывут катера, ибо винты забьются и увязнут. Единственное, что можно там использовать, так это катера на воздушной подушке и авиацию, которая могла бы высаживать технику и пехоту. И тут мы подбираемся к тому, что из себя сейчас представляет высохшее Каховское водохранилище. Да, основная вода оттуда ушла, но грунт остается все еще влажным ввиду высокого уровня грунтовых вод, а территория представляет собой во многом болотистую местность, разрезанную мелкими речушками и озерами. И это все на ширине от 10 до 15 километров. Чтобы преодолеть такую полосу преград, потребуется огромное количество инженерной техники и времени, и в конце вы упретесь в реку Днепр, которая никуда не делась, и ширина которой составляет от 500 метров до километра. Если же пытаться пересекать водохранилище с левого берега, то ширина болотистой местности окажется минимум в 2 раза больше, но при этом не надо будет форсировать основное русло Днепра. Все это делает практически невозможным проведение полномасштабной операции по форсированию. Очевидно, что подрывая плотину, россияне это прекрасно понимали, и уничтожение было тщательно спланировано в рамках всего комплекса оборонительных сооружений на юге, вместе с так называемой линией Суровикина. Впрочем, это не означает, что украинские силы специальных операций не смогут действовать на этом направлении. Также все может изменить холодная зима, которая заморозит почву и позволит использовать по засохшему водохранилищу технику. Спасибо за просмотр, поддерживайте видео лайками, подпиской, комментариями, также становитесь спонсором на YouTube и Patreon.